Подписан указ президента о прекращении полномочий Теймураза Мамсурова в связи с истечением второго срока пребывания в должности руководителя региона. В свой последний рабочий день глава Северной Осетии Теймураз Мамсуров открыл заседание правительства словами благодарности. Все-таки это правильно, наша Конституция написана совершенно четко. А теперь, вы знаете, и федеральный законодатель пришел к выводу описать у всех субъектов эти ограничения. 2 срока, 10 лет, вполне достаточно. 10 лет назад республика была одной, сегодня она другая. Новая республика, новые люди должны руководить. Временно исполняющим обязанности главы республики назначен Тамерлан Кимович Агузаров. До 13 сентября Тамерлан Агузаров будет временно исполнять обязанности главы региона. Именно тогда республиканский парламент примет окончательное решение по тем кандидатурам, которые представит президент страны. В свою очередь, члены Кабмина выразили слова признательности главе. Также на заседании правительства был рассмотрен вопрос об организации, разработке и утверждении программ производственного контроля качества питьевой воды. Не осталось без внимания проблема по улучшению жилищных условий граждан, проживающих в сельской местности, в том числе молодых семей, молодых специалистов. На эти цели выделено более 18 миллионов рублей. Результатом совместной работы правительства Северной Осетии и Пенсионного фонда России стал первый на Северном Кавказе геронтологический центр. Максим Топилин, министр труда и социальной защиты, приехал в Северную Осетию специально для открытия. Совместно с Теймуразом Мамсуровым они распахнули двери центра для сотен пожилых людей. Руководство республики и министерство, которое этим занимается, в моем понимании, являются, наверное, одним из самых активных регионов и не всегда дают нам спокойно к этому относиться и всегда говорят о том, что есть у них еще один новый проект, еще один новый проект. Мы вот сейчас с главой республики обсудили, пока ехали, что есть еще задумки, есть еще проекты. И именно таким регионам хочется помогать и хочется помогать на федеральном уровне. 12 лет строительства, 84 койко-мест, более 200 человек персонала. Пожилые люди смогут пройти здесь эффективный реабилитационно-оздоровительный курс, лечебный массаж, магнитотерапию, лечение холодом, ингаляционные процедуры, иглы и озонотерапию, даже экзотическое лечение пиявками и многое другое. Большое внимание персонал будет оказывать психологическому спокойствию и диетическому питанию пациентов. То старшее поколение, которое мы будем обслуживать, они будут получать очень много услуг, которые дадут им возможность чувствовать себя в социуме спокойно, достойно, уверенно. Центр расположился в здании бывшей больницы Минздрава. Прилегающая к нему территория озелена и благоустроена. Учреждение полностью приспособлено для пребывания маломобильных пожилых людей. Коридоры здесь оснащены поручнями, в номерах имеются кнопки вызова персонала. Санузлы оборудованы так, что ими легко могут воспользоваться колясочники. Все мы на этой земле, все, кто трудоспособен, у кого руки, ноги, голова на плечах и есть здоровье, все эти жители нашей республики должны заниматься только детьми, только больными и только старшими. Центр состоит из 2 отделений с круглосуточным стационаром. Приятно для души и полезно для здоровья. Надеется провести время здесь ветеран Великой Отечественной войны Хизир Гулуев. Мы в таком возрасте нуждаемся в лечении, помощи, медицинской помощи, хорошего порядка, хорошего обслуживания, хороших условий. И те, которые, дай Бог, чтобы наши ветераны стали такими крепкими, здоровыми, чтобы сюда не попадали, это пустовало. Лечение пациенты смогут проходить по программе госгарантий. Попадают в нее те, кто достиг пенсионного возраста, имеет показания для прохождения реабилитации. Сегодня мы поговорим о летнем отдыхе детей Северной Осетии с заместителем министра труда и социального развития Жанной Гасевой. Здравствуйте, Жанна Майрамов. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, какие виды отдыха предусмотрены для детей этим летом?
Мы предлагаем, как и в прошлые годы, для детей самые различные виды отдыха. Это и при школах у нас открываются лагеря дневного пребывания, где могут дети провести определенное время с питанием в обязательном порядке. Это лагеря дневного пребывания при социозащитных учреждениях, то есть это наши учреждения, центры помощи семье и детям и так далее. А потом на круглосуточный отдых мы отправляем детей в загородные лагеря. Это у нас лагеря Дзинага, Россельмаш, Комарт, это пансионат Урздон. Я называю те учреждения, которые выиграли по аукциону наши путевки и возможность принимать у себя наших детей. Это санатории, притом санатории как здесь в республике, так и за пределами республики. И, конечно же, море. Это то, в чем более всего нуждаются дети нашей республики, потому как своего моря мы единственное, чего не имеем. Жанна Майрамовна, насколько эти услуги доступны? Кто и как может получить путевку? Всего мы планируем оздоровить где-то 47 тысяч детей. Ее могут получить дети из любой семьи, если родители обратятся в Центр социального обслуживания того района, где они проживают. Скажите, пожалуйста, какие категории населения приоритетны в получении путевок? В центрах социального обслуживания им скажут, какие документы необходимо принести, чтобы их дети побывали в каком-либо из этих лагерей. Им предложат перечень всех наших учреждений, принимающих детей, и они смогут что-то выбрать для себя. Те семьи, которые являются у нас малообеспеченными, малоимущие семьи наши. А потом семьи, где есть дети-инвалиды. Вот это в первую очередь. И еще в первую очередь дети-сироты. Вот детей-сирот мы не только обеспечиваем почти 100% путевками бесплатными. Да? У нас и дети из детских домов ездят, и иногда не один раз ездят они за лето. Но и мы еще детям-сиротам, которые находятся в приемных семьях, выделяем специальные средства на оздоровление. И уже эти средства выделены, по которым они сами могут еще куда-то дополнительно приобрести путевку, кроме того, что мы им даем тоже бесплатные путевки. В этом году сократилось финансирование. Как-нибудь отразится это на качество предоставляемых услуг? На качество предоставляемых услуг ни в коем разе. Мы все сделали для того, чтобы услуги предоставлялись не только такого же качества, как в прошлые годы, но чтобы качество их в обязательном порядке улучшилось. А если немного подробнее сказать, какие структуры будут задействованы в организации детского отдыха и какие на них будут функции возложены? Есть межведомственная комиссия по организации оздоровительного отдыха для детей и подростков в республике. Вот в состав этой межведомственной комиссии входит Министерство образования, Министерство здравоохранения, Министерство внутренних дел, это Потребнадзор, это Энергонадзор, это МЧС, я не знаю, это комитет занятости, которые занимаются нашими детьми тоже в период лета, потому что организуют для них лагеря труда и отдыха. То есть вот все вот эти организации, они все работают вместе с нами для того, чтобы сделать отдых наших детей безопасным и содержательным. Многие из этих баз, которых вы назвали, они уже не первое десятилетие принимают детей. Вот каково их материально-техническое оснащение сегодня и какая конкретная работа была проведена к подготовке, к приему детей? Выполнена работа уже на сумму около 56 миллионов рублей. То есть очень серьезная подготовка. Перед тем, как послать детей на отдых, в обязательном порядке члены рабочей группы, куда входят все вот эти министерства, ведомства, которые я перечислила, выезжают, смотрят и принимают это учреждение. Насколько я понимаю, дети в лагере должны не просто пребывать, а иметь возможность развиваться и расти. Вот как вы проработали этот аспект? Самые различные будут смены. У нас, например, смена есть одаренные дети, то есть специально для них работать будет лагерь. У нас военно-патриотический лагерь есть, Балц. У нас есть лагеря, лагерь Горец. Это вот мы туда направляем, стараемся направлять детей из, где в семье, может быть, не все так хорошо, как бы нам хотелось. Да? Это вот то, что называем мы трудными детьми. Но наряду с этим едут и просто дети туда, и там очень хорошо поставлена вот эта работа военно-патриотическая. Это экологическая
психологические лагеря, это спортивные лагеря. Вот надо отметить, что, например, первый поток у нас, как всегда, работает именно, имеет такую спортивную направленность. То есть это у нас поток подготовки Олимпийского резерва. Вот во всех лагерях у нас будут дети-спортсмены. Как обстоят дела с обеспечением пищей и продуктами питания? Очень на серьезном контроле, я говорю, занимаются этими вопросами в первую очередь Роспотребнадзор следит, ну и мы. Когда я говорила о рабочей группе, которая принимает лагеря, я не сказала о том, что эта рабочая группа постоянно навещает эти лагеря. В период пребывания наших детей идет контроль качества продукции, контроль витаминизации этих продуктов и всего того меню, которое предоставляется нашим детям. В обязательном порядке, очень тщательно. В апреле на совещании с зампредом Рустемом Келихсаевым был поднят вопрос о качестве дорог, подъездных путей к этим базам высокогорным. На сегодня этот вопрос решен? Я не могу сказать, еще раз говорю, что они в великолепном состоянии, но они находятся в абсолютно безопасном состоянии для движения автотранспорта с детьми. Притом у нас никогда не выезжает ни один автобус с детьми без сопровождения ГАИ. Спасибо большое за откровенный разговор. Удачи в делах. Спасибо вам, спасибо.